Украина имеет сногсшибательнейший потенциал туризма. Чем больше я езжу, я сейчас очень много езжу, я вижу, как, какой потенциал. Город Чиновцы, покажите, ну все, все знают. Город Чиновцы один из самых интересных городов в мире, без всякого преувеличения. И, и, и я вам скажу, этот город, туда невозможно добраться по дороге, там нет аэропорта. Как говорят, не функционирует. Аэропорт не функционирует. И, значит, дороги, какие все мы знаем. Значит, и... Да, и реальная ситуация такая. выделить деньги на центр города, обшарпаны. Он, то есть деньги тоже украдены. И туда должно приезжать, как минимум, по моим подсчетам, 2-3-4 миллиона европейцев в год. Где эти люди? Их нет. Грузия, еще раз говорю, была воюющей страной все это время. Все время были провокации, ужас. А у нас бум туризма начался, начался после российского вторжения в 2008 году. Реально тогда начался бум туризма. У нас тогда. И потом мы приняли философское решение. Или мы жалуемся всему миру, что нас оккупировали, нас угнетают, нас стреляют. Или мы вообще замалчиваем эти факты, только говорим о позиции на стороне Грузии. Говорим, и этот философский. Или мы ориентируемся на будущее, или мы думаем, что как-то вот как, как будет выглядеть очень жалкими жертвы агрессии. А этих жертв столько мире, они всем надоели. Маленькая Грузия, даже большая Украина от него устает. Если чего-то позитивного и другого не предложить. Поэтому, когда у нас есть Львов, когда у нас есть Чинамцы, когда у нас есть Одесса, когда у нас есть... Да просто надо мыслить в комплекса. Есть Киев, есть рядом с Киевом э, родной город э, Анны Чинигов, Чи Чи есть Полтава. Это такой комплекс. Потому что из Киева можно дейтур сделать Полтаву очень много Но для этого нужно взять центр Полтавы, его, и он, кстати, неплохо сохранится, но он гораздо лучше можно взять. Я вам скажу, в Грузии мы выдумывали центры старых городов. Их не было. Мы взяли маленькое спящее городое население и Я сказал, давай вообще построим новый город на этих холмах. Но он выглядит как город 16 века, все забыли, что он там не стоит 16 века. Назовем его городом любви что там можно жениться круглые сутки. И повалили люди, и им пофиг, им хотелось верить, что 16 века там стоит, и всегда там женились 24 часа.